Всем большой-большой приветик. И у нас только что прошел дождик. И вот такая радуга настала. Но сейчас еще спускается дождик. В общем, вот такая вот радуга у нас. Такая красивая радуга. Вот. Вот так вот. После дождика. Наша радуга. Вот какая. Вот у нас радуга. Такая вот радуга. Вот тут и на огороде, и тут вот она. Вот. Вот так вот. Вот, в общем, у меня цветочки такие. Тут еще вот расцвели новенькие. И тут я еще посадила капусточку, которую я оживила, ее съела. Ай, как ее? Медведка. Вот это гусень. Да, блин, гусеница. Капустянка. Медведка, капустянка съела. И вот я взяла. Она была без корня, вот так просто отгрыжена. И я ее поставила в баночку, чтобы только вот этот маленький вот этот стебелечек касался воды. И у нее проросли корни. И вот теперь она у меня тут. Такая вот. И вот у меня цветочки тут разные. Вот тут расцвели новенькие. Вот. Вот такие вот цветочки. Так что вот такие вот у нас делишки. Вот. Вышли на улицу, и здесь такая радуга. На огород пойдешь, она по-другому там как-то, ну, не так лежит красиво. А здесь прям такой дугой красивый. А мы тут абрикоску нашли. Ну, как нашли? У нас падают. Здесь много абрикосок. Вот тут вот падают много абрикосок. И вот, я взяла там. И они как раз хорошенькие. Сейчас буду кушать абрикоску. А вот тут у нас вот у соседа такая аллея березок. Там радуга сверху. А тут вот такая, ай, кусает комар. Уже начали кусаться. Вот такая аллейка березок. Вот такая вот аллея березок. Вот, березки у нас тут такие. А мы идем вам показать нашу балочку. Вот березки. А вот наша балочка. Такая она стала летом. Уже сено косили вот тут. И там новая трава сейчас идет. Такая у нас балочка. Так что идем гуляем. У нас плавают лебеди с лебедятами. Вот. Вот это серенькие, это их не лебедята, а то лебеди. Так что плавают у нас на речке. Вот. Такая вот у нас речка. А там уже закат. И вот еще такие елочки есть у соседа на дороге. И березки, которые я уже показывала. Вот, в общем, идем уже домой. Вот такой у нас закат еще. В общем, я уже снимаю этот влог второй день. Так что вот такие вот делишки. Хочу сейчас вам показать наших утяточек, как они у нас поживают. У нас еще пополнение было. Еще одна уточка, которых мы называем лисичками. Вот такая рыженькая, как вот здесь вот. Привела утяточек. Потом вам покажу. Сначала покажу этих, как они уже подросли немножко. Так что вот такие вот делишки. Сейчас вам их покажу. В общем, вот они. Это индоутята такие у нас подросли уже. А в соседней клеточке вот эта уточка.
тут с утятами, но тут некоторые доутята, а некоторые простые. Вот, допустим, вот этот вот серенький, вот этот, это простой. А вот этот вот простой, вот стоит простой. Вон, побежал простой. И, по-моему, все, больше простых нет. Да, тут только 3 утенка простых. Остальные все индоутята, то есть простой это вот, серенький вот простой, и вон ходит простой. Ихня мамка простая, вон она. Такие вот утяточки. Ну, сейчас пойдем с вами, покажу вам наших маленьких малюточек. Утяточек маленьких. Пойдемте. У них тут водичка стоит. Сейчас я им подбавлю как раз таки с баночки. Ой, прибежал утенок. Так вот, еда есть, вода есть. Такие. У нас там еще огородик поливается. Сейчас вам покажу. Тут уже завязана у нас калиточка. Мы ее развяжем. Проведем с вами. И покажу вам огородик наш. Как он поливается. Правда, у нас на огород ходят соседские куры. И они поклевали нам всю капусточку. Одна капустка. И вот так они выклевали, эти куры. Так что такие вот делишки. У нас там поливается вот поливалка. Тут такая красота. Такая вот красотища. Наш огородик. Ну, в общем, пойдемте, покажу вам сейчас наше пополнение наших утяточек маленьких. Сейчас идем к ним, я вам их покажу. Сейчас только закрою вот эту вот калитку. Если у меня, конечно, получится одной рукой ее закрыть. Ну, что-то должно получиться. Ой. В общем, как-то... О, получилось. Завязала. Тут утка выпрыгнула с клетки. Ух ты ж, всю воду чуть не разлила. Ходят такие малыши. Тут их, если я не ошибаюсь, 11 штук. Сейчас даже посчитаю. Раз. А нет, ошиблась. Их 13 штук. Вот. Можете сами посчитать даже. Они стоят. А здесь я не знаю даже. И тут тоже 13. Сейчас только посчитала. Вот. Можете считать. Вон, раз утенок, 2 утенок, 3 утенок, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 утят. Ну что ж, пойдемте к нашему пополнению маленькому. Сейчас покажу вам наше маленькое пополнение. Она у нас там в загоне. Мы ее там оставили. Потому что в клетке уже нет смысла сажать. И у нас клетки тут немножко поломанные, так что мы их туда не посадили. Мы вот так вот с мамой загородили ее. И сейчас ее покажу. И как раз подбавлю водички. Вот сейчас подбавим воды. У них воды нету. В общем, наше пополнение, но тут они спать ложатся. Такие малыши. Уточка на меня форчит, то что их пришла к ним. Пугаю их. Ну, в общем, вон они. И здесь 11 штучек таких малышек. Такие вот у нас красавцы. Такие, в общем, у нас делишки. Ну, на этом буду с вами прощаться. Всем скажу пока-пока. Кстати, хотела вам еще кое-что рассказать. Завтра по НТВ в час дня будет идти мое любимое кино, 2-й сезон «Зимородок». Кто смотрит меня давно и смотрел мои самые первые влоги, тот знает то, что я очень люблю сериал «Зимородок». Я его смотрела 1-й сезон от начала. У меня есть даже блокнот от этого сериала. Так что вот такие вот делишки. Кому интересно, тоже включайте канал, смотрите. Очень классный сериал. Там все герои классные. Мне нравится этот сериал. Ну, на этом всем пока-пока.
Всем до новых встреч. Пока-пока.